Наталочка, А, давай делать распаковку. окей. Привет. Привет. Меня зовут Наталочка. О, ну привет, Наталочка. Что тут у тебя, скажи, такое сегодня за крутой подарок? Это чтобы рисовать. Да, это такая, Ага, такая вот раскраска большая. ага. Да? Угу. Ничего себе. Ну-ка, мы давай посмотрим, что это поближе. Ничего себе. А ну-ка, переверни, пожалуйста. Другой стороной. Вот так вот. И... Оба. Ну-ка, мы посмотрим, что тут у нас есть такое интересненько. Ничего себе. Так, вот тут я вижу есть инструкция. Вот. Инструкция, как все правильно сделать. Какая красивая коробочка. Тебе нравится коробочка? Угу. Правильно? А я ее не видела. Да, такую еще не видела коробочку. Ага. Ну, круто, правда? Угу. Мы тогда будем это открывать, да? Мы тогда будем открывать. Да? Да, давай, начинай. О, так, только осторожно, Наталья. Ничего себе. Вау. Там что-то еще есть? Ничего нет. Ясно. Я скоро вернусь. Да, конечно. О, ничего себе, это такой крутой холст. Ага. Ничего себе. Ну, показывай-ка. Вот это круто. Угу. А ну-ка, давай мы другой стороной его перевернем. О, ничего. Ой. Надеюсь, все в порядке. Да, все в порядке. Ничего себе. Вау. А там девочка. Ага, я тут понял. Тут пишут такие цифры нарисованы, чтобы это было просто его раскрасить. Угу. Такое для детей, для тебя. Да. Да, будем такое красить, раскрашивать, правда? Так. Ой. Так, смотрим, что тут у нас внутри. Тут мы видим краски. Круто. Краски. Тут видим краски и еще какое-то такое полотно. Ага, чтобы рисовать. Ну, очень круто, правда? Угу. А я буду А тут вот рисовать. эта инструкция, как правильно рисовать, да? Угу. Ну, круто, круто. Вот это круто, очень, правда? Тебе понравился подарочек, скажи? Круто. Скажи, показывай. Не знаю. Наталочка, скажи, а где мы этот подарочек купили? На сетке. Да, и тебе понравилось, правильно? А красивая была упаковка? Да. Ну, супер. Да, давай тогда говорить зрителям пока. Пока. Пока-пока. Пока.